Мы начинаем потихонечку прямой эфир. Всем здравствуйте! Сейчас будет шаманский костер. С какой стороны береста, Андрей? Покажи. Свои вот стой, вот стой. Значит, сейчас мы берем в руки ленты произвольной длины. Ленты другие? Нет, я объясняю. Ленты любого цвета, любой длины. Все равно все будут смотреть в записи, поэтому рассказываю. Костер можно будет смотреть несколько раз. Вот. Берем вот такие ленты и завязываем на них узлы. Произвольно. Сколько хотите узлов. Хоть 20, хоть 50. Ленту тоже можно любой длины. И говорите: завязываю узел, а в этот узел завязываю свои неудачи, свое безденежье, свои болезни, свои неудачи, свои не сложившиеся отношения. То есть кому что нужно, тот то и завязывает. А потом эту ленту мысленно сжигаете в костре. Я тоже завяжу сейчас эту ленту. Вот так вот на бубен. И пока я буду работать, буду уносить все ваши проблемы. Вот так. Надеюсь, что слышно будет. Бубен готовим. Поляну готовим. Поляну перед костром кормим. Призываем духов рода. Призываем духов места. Те, кто присоединились сейчас в онлайн, мысленно начинаем ходить против часовой стрелки вокруг костра и сбрасывать все злое, больное, ненужное. Пока я не начала стучать, давайте мысленно вокруг костра, кружок, и посбрасывали с себя. Сейчас мысленно повернулись и по часовой стрелке пошли вокруг костра. И призываете духов рода и просите помощи в том-то и том-то, кому в чем нужна помощь. Ну это что, пошли или что? Вы можете тоже ходить, если хотите, но вы уже ходили.
ленты скидываем в огонь. И я в огонь тоже скидываю веник, которым я вас чистила, ребята. Не хочет гореть, как овяка. Тяжело ей. И чистим себя прям вот так вот ручками подходим и счищаем. Ветку пока держим. Что это можно поставить или что? Кого? Посох. Посох нет, ты держишь. Ага. Ты можешь Ладно. его перевернуть. Нет, как скажешь, я-то... Переверни, теперь можно перевернуть тебе его. Ага, и вот прямо это держишь и себя счищаешь. Так, что делаем? Счищаем прямо вот так ручками с себя. Прямо так. Вот. Хороший там костер. Пламя такое замечательное. Да. Оттуда тоже можешь. Правильно, там трубы сидят. Слава, фотографируй, потому что мне в процессе быть. Ну, не могу фотографироваться надо. Ну да. Дай. Или с бубном хочешь. Процесс идет, так что давай фотографию. Однако, да. И теперь прямо вот так вот. Первая чакра. Да? Вот мы прямо настраиваем вот эту вот область промежности. Там кнопочку смотрим, нажать. Это все? Да, все. И прямо вот фиксируемся. И набираем энергию. Снять тебе? Иди туда садись. Иди садись туда, Наташке отдай фотоаппарат. Потому что я не смогу. Так, расскажу, что мы сейчас делаем. Мы в первой чакре, ребята, сейчас убираем все финансово-денежные блоки и все болезни органов малого таза. Сейчас сжигаются все финансовые воронки в первой, в третьей и в пятой чакре. Делаем вдох носом, выдыхаем ртом. Спасибо. Еще раз делаем вдох носом и выдыхаем ртом. И еще раз делаем вдох носом и выдыхаем ртом. Подышим свободно пока. И опять вдох носом, выдох ртом. И начинаем петь звук О.
Поверхность желудка. Также чистим третью чакру. Также выдыхаем. Также звук, чтобы прямо все из живота шло. И все это в огонь. Пятая чакра. Из пятой чакры прям вот так вот руками выкатываем и скидываем. Прямо выкатываем, как шар. Как удавки снимаем, всякие ошейники, иголки. Все очень много вот у ребят. Вот, Наташа, много ошейники какие-то, привязки. Юль, на голове прямо как гнездо со змеями. На шее тоже эти же змеи. Прям вот так вот вытаскиваю, длинная какая-то либо веревка, либо лента. Так, Володь, прям вот смотри, вот так вот разрез, вот так раздвигаешь. И вот так вот все, что там есть, злой, больной, ненужное, такое твердое выкидываешь.
также. О, теперь берем следующие ленты, на которые мы будем набирать энергию. Эти ленты вы будете завязывать на ваши ветки, а потом этими ветками дома будете чистить квартиру. Все ленты или одну? Одну. Берете одну ленту, завязываете на ветку. Пусть длинная будет, если длинная, ну да. Как бы без разницы. И вот этим веником в течение 2 недель, даже 3 недель, то есть до Рождества, можно будет чистить квартиру. Чистить каким образом? Прям можно как вот, прям по стенам, по этим. То есть она будет заряжена, эта ветка. Хоть как завязывать? Хоть как завязывайте, как угодно. Что говорить? Завязываю эту ленту на то, Понятно. чтобы эта ветка приобрела силу, которая почистит мое жилище от всего злого, больного, ненужного и зарядит мое жилище энергией достатка, радости, счастья, любви, здоровья и того, чего вы хотите. То есть завязываю эту ленту на эту ветку, чтобы она была заряжена силой, энергией для очищения моего жилья и моих близких, которых нет на костре, от различного колдовства, магии, негатива. В течение 3 недель я могу почистить этой веткой свое жилище, убрать весь этот негатив, причем не один раз, можно хоть каждый день 3 недели чистить. Но потом нужно будет ее сжечь, эту ветку. До 7 числа, да. То есть после 7 она потеряет свою силу, эта ветка, и будет вести наоборот. Весь негатив будет выплескивать обратно, который на ней собран.
утра по часовой стрелке понабирать энергию. Можно походить через огонь для того, чтобы еще лучше почиститься. Угу. Угу. Веники свои над костром подержите. Энергией огня зарядите, чтобы сила была. Вот для того человека, который сейчас в прямом эфире смотрит, возьмите через шею, вытащите у себя кол наверх. Прямо наверх, вот шея, основание черепа, вот там вот эта вот выемка. Прямо через нее вбит кол. Этот кол проходит как бы наискосок шею, он не входит в тело, нигде не выходит. То есть между, ну как бы вот именно шею спереди он пробивает еще. То есть заходит сзади и пробивает шею спереди. Вот вытащите этот кол, сделайте вдох-выдох, в костер сбросьте. Потому что здорово вам мешает это по жизни. И оно уносит много сил и здоровья. И потом развяжите узлы на плечевых суставах. И тоже сбросьте в костер. И скажите себе, положите руку на область сердечной чакры, на сердце, да? И скажите себе: я себя прощаю за все. Я выхожу из роли жертвы и прощаю себя за все. Сделайте вдох носом, выдохните ртом в костер и просто подышите. Дальше. Переходи лишь. Здесь, да. Ну, я не знаю, кто там есть. Смотреть будет в записи, если что. Веточки надо показать, как завязали. То есть завязка веточек вот в произвольной программе. Кому как нравится, да. То как. Смотрите, чтобы не загорелись. Низко не держите. Вот. То есть все поняли, веточками можно очистить квартиру. Прям можно по потолку и по углам, и по стенам. А домочадцам? Домочадцев можно тоже как бы этой веточкой почистить. Потом ее сжечь. Можно, да. Ну, она, видишь, как горит хорошо. Ну, как бы я не рекомендую дома жечь. Ты же знаешь мое мнение. Ну, если уж совсем край, на вытяжку. Вытяжка же есть у вас. Я на балконе в кастрюле. Ну, на балконе, в кастрюле. Ну, чтобы домой, вот, чтобы не шло все. Потому что дрянь это домой, если пойдет, ну, мало не покажется. Вот, костерчик мы заканчиваем. Прямой эфир заканчиваем. Костер еще будет догорать. Вы можете посмотреть его в записи. Да? То есть запись будет сутки выложена. Если кому-то надо в записи, то костер — это часть марафона. Вы можете написать мне в личные сообщения, и я вам сброшу все ссылки на костры, на задания, которые будут еще в марафоне проводиться.
На этом у меня все. Пока-пока. Спасибо вам всем за сердечки, кто посылает. Можно будет посмотреть, еще раз говорю, в записи в течение суток, либо написать в личные сообщения и присоединиться к марафону. Там получить ссылки. Все, до скорых встреч.